без доспехов прочитаю немножко другое стихотворение. Называется «Немой король». Он сидел на краю кровати, гордо, чинно, монументально. Осанка прямая, как после долгой военной выслуги. Его руки сковывала смирительная рубашка, но это нисколько ему не мешало. Он смотрел на своих мучителей взглядом непонятого императора. Внутренний голос твердил: что тебе до всей этой копошащейся массы? У нас есть наш мир, наш замок. Тебе же хорошо там. Бровь слегка вздрогнула, когда иголка начала прокладывать свой путь к вене. Что-то теплое вливалось в кровь, распространяясь по всему телу, но лицо оставалось спокойным. Что же за сила воли нужна, чтобы с такой отрешенностью и надменностью принимать все муки? Нет! Они опять хотят усыпить нас, паскуды! Голос срывался на визг. Подсознание расширялось, легкое и невесомое, и настолько необъятное, что закружилась бы голова, если бы хоть кто-то мог это увидеть. Но, увы, человек проваливался в сон. Ему виделись поля, покрытые свежей и ярко-зеленой травой, горные массивы, реки, далекое море и величественный замок, подобно копью, пронзающий небесный свод на вершине одинокой скалы. Он восседал на троне и молча взирал на мир. Ни толщи камней, ни двери, ни окна, ничто не могло задержать этот взгляд. Он мог карать и прощать любое существо. Он и только он. Вспышка яркого света вырвала прочь его из иллюзии. Сколько прошло времени, неизвестно. И вновь все по кругу инъекции, процедуры, голос. Единственный, который поддерживал такой родной и близкий, но слышимый только ему. Пускай тешатся, пускай насмехаются, мне плевать. У нас с демоном есть свой мир, и никто его не отнимет. Наградой им будет мое молчание, суровое и нерушимое. Даже если будут резать по-живому с садизмом, я не отступлю. И даже стон будет лишен звука. Только мой мир, только моя воля, только мой демон. Да, нам действительно хорошо там. Спасибо еще раз всех.